Здравствуйте, дорогие зрители! Вы смотрите программу «Нооскоп» профессора Соловья. Сегодня в нашем выпуске. Впереди 20 лет нищеты и прозябания, уверенно обещает нам правительство Российской Федерации. Бедных много, поэтому деньги будем брать с них. Таков рецепт выхода из кризиса. Подсчитали, прослезились. Последствия жесткого внешнеполитического курса. Наши маяки. На кого в стране равняться. И новости культуры. Премьера пьесы о политике, которая больше, чем жизнь. Итак, впереди 20 лет нищеты и экономического прозябания. Именно это составляет существо прогноза Министерства экономического развития до 2035 года. То есть на 20 лет вперед. Прогноз содержит, как обычно, 3 сценария, но во всех 3 сценариях содержатся крайне неблаговидные виды будущего. Рост российской экономики планируется в среднем на 2% в год, и это в 1,5 раза ниже среднемировых темпов развития. Реальные доходы населения только в 2021 году вернутся на уровень 2013 года, а к 1935 году превысят докризисный уровень менее чем на 30%. Что это означает? Это означает, что для нас с вами 8 лет жизни в смысле доходов, в смысле нашего благополучия потеряны. Более того, вы видите, что нам обещают стагнацию, потому что темпы роста в 2% – это гораздо меньше того, что надо России для того, чтобы хоть как-то догонять передовые страны, западные и азиатские. То есть разрыв между Российской Федерацией и передовиками производства увеличится в пользу передовиков. Теперь представьте себе ситуацию. Еще не так давно мы смогли с оптимизмом смотреть в будущее. Теперь никакого оптимизма не осталось и в помине. Расцвет капитализма для нас остался позади. 20 лет – это огромный срок. Это треть или, в лучшем случае, четверть человеческой жизни. А это означает, этот прогноз значит, что будущее наших детей и наших внуков откровенно мизерабельно. Конечно же, правительство пытается найти рецепты выхода из кризиса, и более того, оно их нащупало и уже начинает реализовывать. Этих рецептов 2. Первое – это сократить финансирование социальной сферы, и второе – отнять деньги у населения, как всегда это и было в России. Что имеется в виду под первым рецептом? Вот посмотрите, что нас ожидает. Повышение минимального размера оплаты труда с 1 января 2017 года не будет. Правительство втрое сокращает расходы на охрану здоровья матери и ребенка. Расходы на нацпроекты по здравоохранению предложили урезать в 52 раза. В 52 раза. Наверное, наша страна захлебывается от здоровья и бьется в угаре здорового образа жизни. Это не совсем так. И, мягко говоря, ситуация прямо противоположна. Из-за сокращения числа больничных коек в России произошел заметный рост смертности. Кстати, правительство отказалось еще и от субсидирования ипотеки на 2017 год. Индексация материнского капитала заморожена до 2020 года. То есть все то, что работает на развитие человека, здравоохранение, образование – все это заморожено и сокращается. И, наконец, вишенка на этом тортике сокращений. 167 миллиардов рублей замороженных пенсионных накоплений передадут Министерству обороны Российской Федерации. Остается задаться вопросом, а что же будут защищать наши российские вооруженные силы, когда здравоохранение и образование развалится полностью? Население, состоящее из необразованных и больных людей? Второй рецепт – это честный отъем денег у населения. Вы скажете, какие деньги? У нас их давно нет. Да, конечно. В России сейчас самое значительное сокращение доходов с конца 90-х годов прошлого века. Вам даже есть нечего? Ничего удивительного. Продажа продовольствия в России уменьшается из месяца в месяц уже 24 месяца подряд. Но правительство считает, что у нас много денег.
много лишних денег, которые так необходимы нашей российской власти, нашему российскому государству. А мимо этого правительства ни одна копеечка не пролетит. Что с того, что вы безработный? А вы знаете, что безработных собираются обложить ежегодным налогом в 20 тысяч рублей? Ведь это ваша вина в том, что вы не работаете, не правда ли? Страховые взносы зарплат будут повышены. И, наконец, последняя идея Минфина – это ввести налог на депозиты. Ожидайте новых налогов, новых акцизов, новых сборов и новых пошлин. Для государства, не имеющего целей, это верный путь самоспасения. Но, как правило, как показывает мировая история, этот путь всегда ведет государство к катастрофе. Подсчитали, прослезились. Что происходит на фронтах российской внешней политики? А это именно фронты, я нисколько не оговорился. Ведь российская внешняя политика строилась на том, чтобы угрожать нашим заморским супостатам. Еще не так давно мы фактически предъявили им ультиматум, потребовав снять санкции, сделать то, сделать это и компенсировать потери от контрсанкций, которые мы ввели. Но Запад не пошел на потачку, не пошел нам навстречу, не дал слабины, а стал огрызаться и дал понять нам, что он готов к любому сценарию противодействия с Россией, не исключая самую жесткую конфронтацию. И в этот раз отыгрывать уже пришлось нам. Сегодня, то есть 27 октября, президент Путин сказал, что не надо провоцировать НАТО. Центральный нерв сейчас российской внешней политики – это происходящее в Сирии. И, к великому сожалению для всех нас, то, что там происходит, до боли начинает напоминать бесславную афганскую эпопею. Это совпадение, по крайней мере, в 4 аспектах. Во-первых, не очень понятно, что мы делаем в Сирии. Помните, люди старой закваски прекрасно помнят, нам говорили, что если бы мы не вошли в Афганистан, то там бы стояли американские ракеты. А вот если бы мы не вошли в Сирию, что бы там сейчас стояло? Да, наверное, ничего бы не стояло. Все происходило бы так, как происходит с нами. Второе сходство. Когда мы ввели свои войска в Афганистан и вели там ожесточенную войну, участвуя в гражданской войне, провоцируя недругов, друзей превращаться в недругов, то действия Советского Союза демонизировались во всем мире. Советский Союз представал кровожадным агрессором. Обратите внимание, сейчас то же самое происходит с Российской Федерацией и с ее руководством. Конечно же, мы с вами прекрасно понимаем, что те бомбовые удары, которые неизвестные самолеты наносят по школам рядом с Алеппо, в результате чего гибнут школьники, гибнут взрослые, гибнут мирные люди, это случайность. В этом нет никаких сомнений. Но для внешних наблюдателей в этом нет никакой разницы. И для тех, кто гибнет, тоже нет никакой разницы, от чего они погибли. От точных ударов или от случайных ошибок. Демонизация Российской Федерации идет полным ходом. Третье. В Афганистане мы держали 100-тысячную армию. В Сирии сейчас пушечного мяса не хватает. И, видимо, именно поэтому Государственную Думу внесет законопроект о так называемом краткосрочном контракте. И этот законопроект позволяет тех, кто проходит срочную службу, в конце их срока переводить на контракт и посылать в так называемые горячие точки. А сейчас главная горячая точка – это Сирия. Наконец, четвертое. В Афганистане мы воевали 10 лет. И так до конца не было понятно, одержали мы там победу или нет, и каковы критерии этой победы. То же самое и в Сирии. Каковы критерии нашего успеха в Сирии? Взятие Алеппо? Ну что, разве с этим прекратится война? И это сходство очень опасно. Чрезвычайно опасно и наталкивает на многое в оценке перспектив того, что может произойти в Российской Федерации. Наши маяки. Все-таки в России есть места, где жить хорошо. И, конечно же, это наша столица, город-герой Москва. Вы только подумайте, разве плохо жить в городе, где московская мэрия принимает решение о том, чтобы заменить асфальт гранитной плиткой? Правда, только в центре города, но лиха беда начала.
Да и стартовая стоимость этого проекта, который должен начаться в 2017 году, не так уж велика. Каких-то 7 миллиардов рублей. Ведь в московском здравоохранении, образовании и в социальной сфере дела стоят просто превосходно. Но и Москва уступает городу-герою Грозному. Там планируют воздвигнуть самое высокое здание в Европе, которое называется, как бы вы думали, Ахмад Тауэр. 102 этажа, 435 метров. Там уже, кстати, воздвигнута самая большая мечеть в Европе. Теперь строят самое высокое здание в Европе. Да, по счастью, за счет частных инвесторов. Хотя стоимость не может не впечатлять. $1 миллиард. В этом здании будут размещаться гостиница, офисы, жилые помещения, спортивный клуб, концертный зал и тому подобные вещи, которые нужны для привлечения масс туристов и частных инвесторов, которые, как мы с вами прекрасно знаем, стремятся в Чечню. И, наконец, в заключение немного о прекрасном, о культуре. Раз в месяц я с семьей хожу в театр или на концерт. И вот сравнительно недавно, 14 октября, нам выпала удача. Мы смогли побывать на премьере пьесы английского драматурга Майкла Фрейна «Демократия» в Российском академическом молодежном театре. Это блестяще сыгранная пьеса. Эта пьеса интересна в первую очередь тем, кого занимает дух политики. Благодаря ей вы сможете понять, что политика – это совсем не о деньгах. Политика – это, конечно, о власти, но также о чести, о совести, о долге, о свободе, о том выборе, который стоит перед каждым из нас. Да, он стоит перед каждым из нас и в жизни, но политика – это больше, чем жизнь. Там ставки гораздо больше. Если вы наберетесь силы культурного мужества и посетите эту пьесу, я уверяю, вы получите огромное эмоциональное и эстетическое удовлетворение. И мои искренние поздравления режиссеру театра Алексею Бородину и актерской группе, которая занята в этой пьесе. Спасибо вам, дорогие зрители, что вы были с нами. Вы смотрели программу «Носкоп профессора Соловья». Спасибо вам всем. Берегите себя, своих родных и близких.